На прошлом уроке мы с вами говорили о Всевышнем Аллахе как о Творце Создателе, который является Господом миров. Также с вами говорили о том, что поклоняться единому Господу, который создал этот мир, является обязанностью каждого человека. Так как поклонение его никто не заслуживает, кроме того, который сотворил этот мир. Также с вами на прошлом уроке говорили о важности этого. Это должен знать каждый человек. На сегодняшнем уроке продолжаем чтение этого послания, где автор говорит, к видам поклонения, которые повелел совершать Аллах, относятся ислам, иман, ихсан. К ним относятся также мольба, дуа, страх, на арабском хауф, надежда, на арабском раджа, упование, на арабском таваккуль, сильное стремление и желание, на арабском рагба, трепет, на арабском рахба, смирение, на арабском хушур, боязнь, на арабском хошья, раскаяние, на арабском инаба, мольба о помощи, истиана, прибегание за защитой, истиада, прошение спасения, истигата, жертвоприношение, забх, обед, назар и прочие виды поклонения, предписанные Аллахом. Доказательством этого является высказывание Всевышнего: мечети принадлежат Аллаху, не взывайте же ни к кому наряду с Аллахом. Сура Аль-Джин, 18 аят. После прошлого урока может возникнуть следующий вопрос. Хорошо, ты говоришь, что Аллах, Он единый, кто заслуживает поклонения. Что такое поклонение? Что к нему относится? Назови мне некоторые виды поклонения. Приведи хотя бы пример, чтобы я мог узнать нечто из видов поклонения, которые Аллах приказал совершать и ради которого мы были созданы. Мы же ведь созданы были для поклонения на этой земле. Как Аллах в Коране сказал: «Вама халактуль джинна валь инса илля лиябудун». Я сотворил джиннов и людей только для того, чтобы они поклонялись мне. Что такое поклонение? Назови мне некоторые виды поклонения. Про это и говорит автор сейчас. Говорит, к видам поклонения, которые повелел совершать Аллах, относятся, и перечислил некоторые виды поклонения. К видам поклонения, говорит, которые повелел совершать Аллах. Которые повелел совершать Аллах. Отсюда, с этих слов автора, мы сможем с вами взять определение, что такое поклонение. Это очень важно знать, что такое поклонение. Почему? Потому что некоторые люди полагают, что поклонение – это только приход в мечеть и совершение намаза. Некоторые подразумевают под поклонением соблюдение поста в месяц Рамадан. То есть поклонение считают каким-то особым делом, которое совершается в определенное время, в определенном месте, в виде какого-то обряда, не обращая внимания на то, что такое понятие, как поклонение, включает в себя очень много вещей. Человек не станет многобожником только тогда, когда, допустим, будет совершать намаз или падать ниц перед кем-то другим помимо Аллаха. Нет. Поклонение – понятие более обширное и более охватывающее, чем думают некоторые. Со слов автора, к видам поклонения, которые повелел совершать Аллах, мы можем взять с вами определение, что такое поклонение. А именно, поклонение – это все то, что приказал совершать Аллах Субханаху ва Тааля в своей книге или на устах своего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. То есть, как мы можем узнать, какое дело относится к поклонению? Мы можем это узнать только через шариат. Когда говорим шариат, подразумеваем Коран, книгу Аллаха, и сунну, высказывания пророка, алейхи салату вассалям. То есть, поклонение мы можем узнать только через шариат. Что такое поклонение? Поэтому отсюда ученые сказали, что поклонение – это понятие, которое объединяет в себе все то, что любит Аллах и чем Он доволен, из слов и дел, как явных из них, так и незримых. Отсюда ученые вывели такое правило, по которому ты сможешь определить,
и сказать смело на какое-то дело, что оно является поклонением. Это понятие, которое объединяет в себе, включает в себя все слова и дела твои, как явные, так и незримые, которые любит Аллах и которыми Он доволен. Субханаху ва та'аля. Понятие, которое включает, то есть поклонение включает в себя много видов действий или слов, которые любит Аллах и которыми Он доволен. Как мы сможем определить, что то или иное действие, или то или иное слово его любит Аллах и доволен им? Как мы можем это определить? Как мы с вами это сможем узнать? Сможем мы узнать это, когда увидим, что Аллах приказывает это слово или это дело. Или же сам сообщает о том, что Он любит напрямую и доволен этим делом. Либо будет хвалить и хорошо отзываться об этом деле, или об этом слове, или о том, кто говорит или делает это действие. Вот так мы с вами сможем определить поклонение. Сказали все слова и дела, которые любит Аллах. Все слова и дела. Хотели указать на то, что поклонение либо проявляется на словах, либо проявляется на делах. А когда сказали, как зримые, явные, так и незримые, скрытые, хотели сказать, что у твоих слов есть явная сторона, которая видна и слышна для всех, и у них есть незримая сторона, скрытая. Точно так же и дела. Бывают явные и бывают незримые. Допустим, к явным словам, которые возможно услышать, относится что, например? Допустим, поминание Аллаха, зикр, чтение священного Корана, доброе слово. Это поклонение или не поклонение? Поклонение, которое выражается на словах, явное, видное, слышимое. Что касается незримых слов, то к ним относят слова сердца. Какие слова? Слова сердца. Под словами сердца имеет в виду намерение человека и его цель, что он хочет сделать. Намерение в твоем сердце. Это слова, но они невидимы. Они произносятся где? И находятся где? В сердце у человека. Точно так же и дела. Бывают зримые, видимые, явные, такие как хадж, намаз, жертвоприношение. И бывают дела незримыми, скрытыми, которые находятся в сердце человека, такие как искренность, упование, страх, трепет и так далее. Когда автор перечислил некоторые виды поклонения, он хотел привести пример на это определение, которое сказали раньше ученые. Хотел привести пример на это. Теперь мы с вами узнали, что такое поклонение. Говорит, к видам поклонения, которые повелел совершать Аллах, относятся ислам, иман и ихсан. Об исламе, имане и ихсане мы будем говорить позже, что эти три понятия являются степенями этой религии, которая включает в себя полностью религию. Ислам – это произношение свидетельства «Ля иляха илляллах Мухаммада Расулуллах», выполнение намаза, выплата заката, соблюдение поста в месяц Рамадан, совершение хаджа. То есть эти 5 столпов являются поклонением. Это имеется в виду под словом «ислам» здесь у автора. Иман – сюда входит вера в Аллаха, вера в Его ангелов, вера в Его посланников, вера в Его Писание, вера в последний день, то есть судный день, день воскрешения, и вера в предопределение. Это тоже относится к поклонениям, скрытым, которые находятся в сердце у человека. И ихсан, который проявляется в твоей чистой искренности, поклонение Аллаху Субханаху ва Тааля самым совершенным образом, как будто ты видишь Его. Чистосердечие, переполненное чувством того, что Аллах наблюдает за тобой. Все относится к поклонениям. То есть, по словам автора, здесь имеется в виду, что поклонением являются все те столпы, все те ответвления, которые связаны с этими понятиями. Ислам, иман и ихсан. Потом сказал, к ним относятся также мольба, дуа. Что такое мольба, дуа? Мольба, дуа, то есть, когда ты что-то просишь у Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля. Потом перечислил страх, надежду, упование, сильное стремление и желание, трепет, смирение, боязнь, раскаяние, мольбу о помощи, прибегание за защитой, прошение спасения, жертвоприношение, обет и прочие виды поклонения. То есть он не хотел,
собрать все виды поклонения, я просто привел пример. Предписанные Аллахом. Обязательно нужно, чтобы Аллах предписал их, чтобы Аллах узаконил их, чтобы они назывались поклонением. Все то, что не предписал Аллах, и все то, что Он не узаконил, не является поклонением. Не является поклонением, а называется в религии у нас как? Называется бидаатом, новшеством. И запрещено рабу поклоняться Аллаху субханаху ва та'аля нововведением, ересью. Потом обратите внимание на слова автора. Все они должны быть посвящены только одному Аллаху. Ты узнал, что нужно поклоняться одному Творцу, который создал тебя? Ты узнал, что теперь такое поклонение? Вот эти все поклонения должны быть посвящены только одному Аллаху и больше никому иному. Доказательство на это являются слова Всевышнего или высказывание Всевышнего: «Мечети принадлежат Аллаху, не взывайте же никому наряду с Аллахом». Этот аят доказательство на что? Доказательство на то, что все твои поклонения должны быть посвящены одному Аллаху. Как этот аят является доказательством на это? Мечети на арабском масаджид. На арабском мы говорим как? Масаджид. Единственное число как? Масджид. Ва анналь масаджида лиллах, фала тад'у ма'а Аллахи ахада. Мечети принадлежат Аллаху, не взывайте же никому наряду с Аллахом. Не взывайте. Я хочу с вами здесь приостановиться на словом «не взывайте же никому наряду с Аллахом». Что такое взывать к Аллаху? Когда мы говорим с вами взывать к Аллаху, или когда встречаем с вами аяты в Коране, где говорится взывайте к Аллаху, под этим подразумевается как само взывание, которое проявляется в прошении, в мольбе и спрашивание какой-то просьбы у Аллаха субханаху ва та'аля. Точно так же сюда относятся все остальные другие виды поклонения. Почему? Потому что, по сути, когда ты поклоняешься Аллаху, ты взываешь к Нему. Хоть не всегда это проявляется языком в виде просьбы, но это видно по твоим делам. Приведу пример. Допустим, человек боится Аллаха, сидит, отчитывает свою душу, и у него в сердце появляется страх перед Аллахом. Это поклонение или не поклонение? Ты боишься, что сейчас Аллах может наказать тебя, что Аллах может забрать твое имущество, Аллах может навредить тебе за твои грехи, да? Вот когда такой страх возникает перед Всевышним, это поклонение у нас. По сути, это поклонение является в этот же момент и взыванием, дуа. Почему? Потому что ты боишься Всевышнего Аллаха субханаху ва та'аля, как будто бы ты взываешь к Нему, чтобы Он спас тебя от огня и вел тебя в рай. Точно так же все остальные твои виды поклонения. Допустим, ты постишься, соблюдаешь оразу. Ты ходишь днем и не кушаешь, не пьешь, не приближаешься к жене. Ходишь, допустим, молчишь, спишь, но ты постишься. В этот момент ты как будто взываешь к Аллаху, чтобы Он вел тебя в рай и уберег тебя от огня адского. Почему? Потому что почему ты постишься? Почему ты отказался от пищи? Почему ты отказался от питья? Почему ты отказался от дозволенной жены? Потому что ты хочешь в рай и не хочешь попасть куда? В ад. Поэтому, по словами в Коране, когда Аллах говорит взывание к Аллаху, мольба к Аллаху, дуа к Аллаху, имеется в виду как просьба определенная, когда ты говоришь: «О Аллах, дай мне это», «О Аллах, дай мне то», «О Аллах, защити меня», «О Аллах, убереги меня». Как имеется в виду вот это вот просьба, точно так же имеются остальные все виды поклонения. На арабском это говорят дуа мас'аля и дуа ибада. Понятно? Доказательство на то, что сейчас я сказал вам, является много аятов. Один из них, допустим, слова Всевышнего: «Вакаля раббукум уд'уни астаджиб лакум». Вот сказал ваш Господь. Это в суре Гафир, 60 аят. Вот сказал ваш Господь: «Уд'уни астаджиб лакум». Делайте мне дуа, и я отвечу вам. Делайте мне дуа, и я отвечу вам. То есть взывайте ко мне, и я отвечу вам. А потом заметьте, что сказал: «Инна лавина ястакбируна ан ибадати». Воистину те, которые превозносятся над поклонением мне, саядхулуна джаханнама дахирин, зайдут в ад презренными. Воистину те, которые превозносятся над чем? Над поклонением. Назвал взывание дуа чем? Поклонением. Назвал дуа поклонением. И таких аятов много. Поэтому, когда упоминается дуа, имеется в виду дуа, которая проявляется в виде просьбы, и дуа, которая включает в себя все виды поклонения. Для чего это мы с вами говорим? Чтобы какой-нибудь многобожник не пришел и не сказал: Аллах запретил в этом аяте, то есть, который автор здесь привел у нас, сейчас здесь автор привел какой аят? Сура Джин, 18 аят. Мечети принадлежат Аллаху, не взывайте же никому наряду с Аллахом. Придет кто-нибудь и скажет: я не взываю никому наряду с Аллахом, я взываю только к одному Аллаху. Когда говорит: я не взываю никому, кроме
как к Аллаху, имеет в виду просьбу свою. А все остальные виды поклонения он может посвящать кому-то другому. Какой-то могиле, какому-то мавзолею, какому-то умершему человеку в могиле, какому-то дереву, какому-то камню. Мы скажем нет. Мы скажем нет. Аллах Субханаху ва Та'аля, когда сказал, чтобы к Нему одному делали дуа, имел в виду все виды поклонения, самое главное из которых и самым великим из которых является дуа, а именно испрашивание просьбы какой-то у Всевышнего Аллаха Субханаху ва Та'аля. Поэтому на это хотел автор указать и сказал, доказательством этого является высказывание Всевышнего: мечети принадлежат Аллаху. Не взывайте же, то есть не поклоняйтесь и не просите ничего ни у кого, кроме как у Аллаха Субханаху ва Та'аля. Воистину, мечети были построены только ради Аллаха. И в мечетях люди поклоняются только Всевышнему Аллаху. И в мечеть люди приходят только для того, чтобы вспомнить об Аллахе Субханаху ва Та'аля. И вообще не только мечети, а вся земля, потому что намаз совершает не только в мечети. И поклоняется Аллаху не только в мечети, а на всей его земле. Как сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, воистину Всевышний Аллах сделал эту землю, ее песок, местом для поклонения, мечетью для членов моей общины. Вся земля принадлежит Аллаху. Мечеть тоже принадлежит Аллаху. И твои органы тела, которым ты поклоняешься Аллаху, тоже принадлежат Аллаху. Субханаху ва Та'аля. Поэтому не взывай наряду с Аллахом никому, не поклоняйся наряду с Аллахом, табарака ва Та'аля, никому. Так как мечети построили ради Аллаха, эту землю кто создал? Всю эту землю кто создал? Ее создал Аллах, твои органы тела, твои части тела, твои конечности, их создал тоже Всевышний Аллах. Поэтому пусть эти твои конечности, пусть эти твои части тела не взывают, не падают ниц, не делают ничего из того, что любит Аллах и чем Он доволен, кроме как одному Всевышнему Аллаху Субханаху ва Та'аля. Как сказал великий ученый Катада, ученик сподвижников, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, тот, который поразмышляет над своими суставами и над своими конечностями, поймет, что он был создан для поклонения Аллаху Субханаху ва Та'аля, что был создан для намаза, чтобы идти на руку, чтобы идти на суджуд. Твои органы тела их создал Аллах. Поэтому не делай так, чтобы эти органы тела склонялись перед кем-то другим, помимо Него, Субханаху ва Та'аля, и пусть они не простирают руки с просьбами никому, кроме как ко Всевышнему Аллаху Субханаху ва Та'аля. Потом говорит автор, каждый, кто обращает что-либо из этого кому-то помимо Аллаха, является многобожником, мушриком и неверным кафиром. Кто-то вышел за пределы дозволенного и не стал придерживаться того, что сейчас Аллах сообщил в этом аяте. И то, о чем говорит автор. Кем он считается в религии ислам? Автор говорит, он считается многобожником. Если хоть какой-то вид поклонения, который ты сейчас понял, будет обращен кому-то другому помимо Аллаха, ты будешь считаться у Аллаха мушриком, многобожником, неверным кафиром. Доказательство на это является 117-й аят суры Аль-Му'минун, где Всевышний Аллах сказал: у того, кто взывает наряду, взывает, опять-таки под взыванием имеется в виду что? Дуа, то есть испрашивание просьбы и вообще все другие виды поклонения. Возможен перевод на русский вот так вот. У того, кто взывает наряду с Аллахом или поклоняется наряду с Аллахом другому божеству, кто бы ни был, помимо Аллаха, нет в пользу этого никакого довода. Нет у него никакого довода, никакого доказательства, никакой аргумент, чтобы оправдать свое действие, он не сможет тебе предоставить. Пользу своих действий. Нет у него ничего. Разве есть доводы у тех, которые поклоняются ложным божествам помимо Аллаха? Разве есть довод у тех, которые ходят на могилу Ахмад Ясави и взывают к нему? Разве есть довод у тех, которые ходят на мавзолей какого-либо праведника и взывают к нему? Разве есть довод тех, которые уповают на какие-то ниточки, на какие-то талисманы, на какие-то камни, деревья и так далее? Нету у него в качестве этого действия никакого аргумента абсолютно. Почему? Потому что прекрасно знает, что тот, кому он поклоняется или посвятил поклонение, не является Творцом и Создателем, и не является совершенным. Говорит Аллах, нет в пользу этого никакого довода. Потом говорит, его счет хранится у его Господа. Час расплаты близок, а его дела записываются. Воистину, неверующие не преуспеют. Назвал тех, которые поклоняются или посвящают какой-либо вид поклонения другому помимо Аллаха, назвал его Аллах в этом аяте неверующим. Далее автор хочет привести доказательства на каждый вид поклонения, который сейчас он упомянул. Он же сказал, что это поклонение, к числу поклонения относится то-то и то-то. Надо ему доказательства принести, потому что без доказательства как примем? Как мы примем это без доказательства? Потому что, чтобы сказать на какое-то действие поклонения,
нужно иметь доказательства. Поэтому как будто бы читатель говорит: где доказательства? Я хочу знать. Он говорит: пожалуйста, послушай, вот доказательства на то, что это все относится к поклонению. И этот вопрос, братья, он весьма важен. Знать доказательства на твои амалы, на твои действия. Знать далиль, доказать. Почему? Потому что это религия вопросы и доказательства на эти вопросы. Наша религия, религия ислам, это дела и доказательства на эти дела. Наша религия состоит из двух частей. Из каких-то вопросов и из доказательств, которые указывают и делают эти дела законными в шаре. Приводят одну историю. Одному человеку объяснили, что это все поклонение. Был один человек, он не понимает эти вещи, неграмотный, много неграмотных. Понять можно, потому что многие проповедники зла вводят их в заблуждение, и они следуют им по причине своего невежества. Был неграмотный человек. Возможно, и посвящал некоторые из перечисленного автором поклонения не Аллаху Субханаху ва Тааля. Когда же ему объяснили, что это поклонение, и когда ему привели довод и доказательства на каждый вид поклонения, он стоит, молчит. Ему сказали: что скажешь? Он ответил очень мудрым ответом. Желаем всем мусульманам последовать примеру этого человека. Ответил мудрым ответом, сказал: как ты можешь спрашивать у меня, что я скажу? Как ты можешь спрашивать мое мнение? После того, как ты мне привел слова Аллаха и слова пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Альхамдулилля. Мусульманин, если он по-настоящему мусульманин, возвеличивает слова Всевышнего и возвеличивает слова пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И слова Аллаха, откровения у него в сердце занимает такое место, оно никому не принадлежит другому, кроме как для Аллаха. Понятно? Ну как ты можешь меня спрашивать, что я скажу? Для меня ваджиб обязательно принять это. Хвала Аллаху, встал на прямой путь. А до этого его заблуждали. Как его заблуждали, как его обманули? Сказали: пойдем со мной на могилу. Пойдем со мной на могилу. Зачем я пойду на этот мавзолей? Зачем я пойду на эту могилу? Там лежит праведник. Этот праведник, он способен заступиться за тебя перед Аллахом. А? Разве пророк не сказал то, что в судный день пророки будут заступаться за грешников? Разве пророк не сказал, алейхи салату вассалям, что верующие праведники будут заступаться за своих братьев, которые были грешниками? Пойдем к ним и будем просить у них этого заступничества. Будем называть к ним. Сделаем их посредниками между нами и Всевышним Аллахом, субханаху ва тааля. Пойдем. И он пошел туда, поспешил на могилу. Обманули его. А потом пришел на могилу, приходят такие люди на могилы и, возможно, увидят там такие сцены, такие слова, которые не услышат они в мечети мусульман, которые взывают к Аллаху. Одни из них, стоя возле могилы, говорят: о такой-то, обращаются к тому, который жив в этой могиле: о такой-то, если ты меня не спасешь и не протянешь мне свою руку помощи, то кто это сделает? После этих слов что он оставил Аллаху? Где Аллах? Нету Аллаха после этих слов. Всевышний Аллах, чтобы взывать к Нему, Он не нуждается в каких-то посредниках. Не нуждается. Он сказал: взывайте ко мне, я отвечу вам. А твое дуа умершим, взывание к ним, является многобожием, потому что это поклонение, обращенное кому? Не Аллаху, мертвому человеку, выводящее из ислама. Поэтому, мусульмане, будьте осторожны. Внимательно надо беречь свою религию, надо изучать религию, надо выходить из этого мрака невежества к знанию, к откровению Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля. Автор приступает к доказательствам на каждый вид поклонения, который он привел. Первый у нас какой вид поклонения? Мольба. В хадисе гласит: мольба – это стержень поклонения. Дуа – это стержень поклонения. Дуа, в другом хадисе, братья, дуа – это поклонение. Этот хадис приводит Ан-Ну'ман ибн Башир, он достоверный. Это стержень поклонения. То есть дуа является самым главным видом поклонения, самым величественным. И Аллах Субханаху ва Тааля приказал своим рабам взывать к Нему и пообещал ответить им на ихнюю просьбу. Даже в некоторых хадисах пришло, что те, которые не просят ничего у Аллаха, Он на них гневится. Аллах гневится на тех людей, которые не просят и не взывают к Нему. Не просят и не взывают к Нему. Почему Аллах на них гневается? Потому что, когда они оставили этот великий вид поклонения, как будто бы они показывают свою ненужду Всевышнему Аллаху, как будто они в нем не нуждаются. Нет, Аллах любит, когда человек много, настойчиво взывает к Нему, пообещал ответить и гневается, когда люди не взывают к Нему. Доказательством этого являются слова Всевышнего: «Ваш Господь сказал: взывайте ко мне, и я отвечу вам. Воистину, те, которые превозносятся над поклонением мне, войдут в гиену униженными. Будут гореть там униженные». 60-й аят суры Гафир. Это доказательство на этот великий вид поклонения.
Потом сказал автор, на страх в поклонении указывает высказывание Всевышнего «Фаля тахафухум ва хафуни ин кунтум му'минин». 175 аят суры Али Имран, где Всевышний Аллах говорит: «Не страшитесь их, а страшитесь меня, если вы являетесь верующими». Не страшитесь их, а страшитесь меня, если вы являетесь верующими. Этот аят указал на то, что страх является поклонением. Как он указал на то, что это поклонение? Потому что Аллах приказал страшиться его. А все то, что приказал Аллах в Коране, является поклонением. И указал на то, что он это любит, и он этим доволен. Тем более, что Аллах сделал это условием твоего имана, твоей веры, если вы являетесь верующим. Если ты являешься по-настоящему верующим, то страшись только одного Аллаха, субханаху ва та'аля. Не страшитесь их. Кого их? В этом аяте Всевышний Аллах, если посмотришь на аят предыдущий, имеется в виду помощники шайтана. Это всего лишь шайтан, который пугает вас своими помощниками. Помощники шайтана, их очень много. В одном из сражений пустили слух, что огромное войско собралось, чтобы покончить с мусульманами. После битвы, в которой мусульмане потерпели поражение по воле Аллаха. Битва при Ухуде. После этого еще пустился слух. Многобожники пустили слух, что собрались они великим войском, собираются напасть на них и покончить со всеми мусульманами, истребить их. Страшные слова угрозы, которые пугают. Тем более после битвы все уставшие, раненые, неподготовленные. И тогда Всевышний Аллах говорит: «Иннама заликуму шайтану юхауифу аулияаху. Фаля тахафухум ва хафуни ин кунтум му'минин». Это всего лишь шайтан, который пугает вас своими помощниками. Не страшитесь их, а страшитесь меня, если вы являетесь верующими. Своими помощниками пугает шайтан. Помощников шайтана очень много, а улия шайтанов очень много. Это могут быть неверующие люди, это могут быть колдуны и так далее. Шайтан пугает. Аллах говорит: не страшитесь их, а страшитесь меня, если вы являетесь верующими. Поэтому страх является поклонением. И этот вид поклонения нужно посвящать одному Аллаху. Но для того, чтобы правильно понять этот вопрос, что это за страх, который является поклонением, вы должны дать ему определение, потому что не всегда страх является поклонением. Бывает естественный страх человека, за который грех не записывается. Допустим, страх перед животным, которое может растерзать тебя. Допустим, человек боится льва, боится высоты, человек боится, допустим, какого-то тирана. Это страх, он разрешенный и не является запретным. Почему? Потому что это естественно, что человек боится и переживает за себя. Всевышний Аллах в Коране не сказал, что это многобожие. Понятно? Бывает страх не многобожием, но запретным. Великим запретом и может привести к многобожию. А именно, когда человек боится сделать поклонение из-за того, что его накажут за это поклонение в этом мире. Этот его страх, он запретен и может привести в окончательном итоге к многобожию, да спасет Аллах от этого. Но не является ширком, является запретным. Понятно, да? Бывает страх великим видом поклонения, а это страх перед Всевышним Господом миров, который побуждает тебя совершать благие деяния и избегать запрета Всевышнего. Так что же такое страх, как поклонение, запрещенное посвящать кому-то другому вместо Аллаха? Это страх, братья, страх обожествления. Вот что имеется в виду под страхом, если человек посвятит его не Аллаху, сделает ширк. Как называется он? Страх обожествления. На арабском на него говорят хауфу сир. Страх обожествления. Когда человек боится кого-то, тем самым обожествляя его. Как это у некоторых многобожников, про которых Всевышний Аллах субханаху ва та'аля сообщил в своей книге. Когда, допустим, некоторые глупцы из них обращались к некоторым пророкам, как это приводится в 54-м аяте суры Худ. Обращались к некоторым пророкам и говорили, многобожники: «Инна кулю илля атарака ба'ду алихатина бису». Мы боимся, что наши божества, которым мы поклоняемся, поразили тебя злом, нанесли вред тебе. Они считают его безумцем, конечно же. Почему? Потому что многобожники боялись, что их божества причинят им вред. Это уже страх обожествления, когда человек боится кого-то из-за того, что он может принести ему скрытый вред, без каких-то особых явных причин, понятных, объяснимых. То есть боится какого-то человека, что этот человек, или это божество, или этот камень, или это дерево может навредить в его имуществе, может забрать его душу, приносит вред, приносит пользу, может заставить или поразить его или членов его семьи какой-то болезнью. Понятно? Это ширк, обожествление, страх обожествления называется, запрещенного. Почему я сказал страх без особых явных причин, объяснимых, зримых? Потому что страх, что кто-то навредит тебе, но по объяснимой причине не является многобожием. Как, допустим, страх перед
человеком, что он своей силой может навредить тебе, это объяснимо, не является многобожием. Или, допустим, страх перед джиннами, что джин может действительно физически вселиться в тебя и навредить тебе. Понятно, да? Не является это многобожием. Но многобожием является страх обожествления, что он может распоряжаться в этом бытие и как-то повлиять на твою жизнь. Может принести вред, пользу, забрать твое имущество, поразить тебя болезнью и так далее. Вот это и является многобожием. И как раз таки этого боялись многобожники, что их божества навредят им во времена пророков. Поэтому пророк Ибрахим сообщил своему народу, как это приводится в суре Аль-Ан'ам, 81-82 аяте, сообщил им и сказал: «Ва кайфа ахафу ма ашрактум, ва ла тахафуна аннакум ашрактум биллахи ма лам юназзил бихи алейкум султана, фа айюл фарикайни ахакку бил амни ин кунтум та'ламун». Как я буду бояться тех, кого вы приобщаете к Аллаху в сотоварищи? Они не заслуживают того, чтобы я их боялся, как вы их боитесь. Потому что они ничем не владеют, в этом мире не распоряжаются ни добром, ни злом, ни пользой, ни вредом. Почему вы не боитесь того, что предали Аллаху сотоварищи, то, относительно чего Он не спасал никакого довода вам? Какая группа из нас ближе к безопасности, если вы знаете? Сообщите мне. Это, братья, является ширком. Хауфуссир, страх обожествления. Некоторые сектанты, как, допустим, суфисты, очень сильно боятся своих учителей, устазов называют их. Под устазом имеют в виду личность с сверхъестественными силами. По-разному называют их. Они называют их аулия вали, но это неправильно, потому что аулия вали это шариатский термин, который имеет хороший смысл, правильный смысл. Употреблять его здесь неуместно. Их лучше назвать тагутом. Назвать их устазами. Они поклоняются им, взывают к ним, связывают свои сердца с устазом. Клянусь Всевышним Аллахом, субханаху ва та'аля, сейчас вам перед вами я клянусь Аллахом, что я видел одного человека, который учился у суфистов, вот таких людей. И однажды я встретил, это было, правда, давно, он приехал на каникулы с этого заведения, где он учится, и как-то дома увидели у него, привез с собой фотографию своего учителя. Я говорю: что это за фотография? Он сказал: когда мы уезжаем на каникулы, наш устаз раздает каждому фотографии свои. И говорит: мы здесь вместе с вами находимся, но когда мы разойдемся, и каждый уедет в свою страну или в свой город, пусть не думает, что я покинул его, или он покинул меня. Я, говорит, всегда готов оказать помощь. Вот вам моя фотография, взывайте ко мне дома. Обращайтесь ко мне со своими просьбами. Ищите приближение к Аллаху через меня. Валь-ияду билляхи та'аля. И поэтому они боятся, потому что чувствуют, что устаз наблюдает за ними. Очень сильно боятся их, что он может навредить ему, что он может отнять у них что-то, что он может повлиять на твою нищету или на твое богатство, на бесплодие твоей жены и так далее, на твое здоровье, на твою болезнь. Понятно? Некоторые из них, если лжет, ему говорят: поклянись Аллахом, смело поклянется. Но когда скажешь: поклянись своим шейхом, своим устазом, в жизни не поклянется. Воздержится от такой клятвы. Почему? Потому что боится своего устаза, что он видит его, и сейчас, если он ложно поклянется его именем, он накажет его. Его устаз принесет ему вред. А Аллаха может смело кляться. Один в Медине здесь учитель рассказывал. Говорит: я знаю одного торговца, который торгует, занимается торговлей, занимается бизнесом, дает свои деньги в долг людям. И некоторые из них, когда приходит срок возвращать деньги, отрицают этот долг. Говорит: я тебе ничего не должен. И я, говорит, заставляю их кляться. Но я знаю то, что они Аллахом поклянутся, говорит. Спокойно. Поэтому я заставляю их кляться ихними шейхами и ихними устазами, чтобы вытащить свои деньги. Поэтому я заставляю их кляться ихними шейхами и ихними устазами, чтобы вытащить свои деньги. Говорит: а что мне еще делать, говорит. Он, конечно, неправильно делает, но, говорит, по-другому я деньги не вытащу, говорит, с них. Посмотрите, какое возвеличивание их шейхов и какой страх перед шейхом. И посмотрите на сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Ибн Мас'уд что говорит? Великий сподвижник. Что говорит Ибн Мас'уд? Говорит: чтобы покляться Аллахом, будучи солгав, легче для меня, чем покляться не Аллахом, будучи правдивым. Понятно? Я, говорит, лучше поклянусь Аллахом и солгу, чем поклянусь Аллахом, чем скажу правду и поклянусь не Аллахом. Почему? Потому что в первом случае он сделал ширк или грех? Сделал грех. Он не сделал ширк. Почему? Потому что он поклялся Аллахом, он возвеличит Аллаха, но солгал в этой клятве, неправду говорил. Это грех, большой грех, но не ширк. А во втором случае уже ширк. Хоть ты и правду сказал, ты не совершил грех лжи, но ты совершил грех ширка, так как не поклялся Всевышним Аллахом, субханаху ва та'аля. Так как клятва означает возвеличивание того, кем ты клянешься. А это заслуживает только Всевышний Аллах, субханаху ва та'аля. Запрещено кляться именем кого-то другого, помимо Аллаха.
про это хочет сказать автор здесь сейчас, что страх должен посвящен быть одному Аллаху, страх обожествления. Потом автор говорит, доказательство на что? Говорит, на надежду в поклонении указывает высказывание Всевышнего: тот, кто надеется на встречу со своим Господом, пусть совершает праведные деяния и никому не поклоняется наряду со своим Господом. На надежду, на арабском ар-раджа, когда ты надеешься на что-то. В поклонении, что это является поклонением, указывает слова Всевышнего, 110 аят суры Аль-Кахф: тот, кто надеется на встречу со своим Господом, пусть совершает праведные деяния и никому не поклоняется наряду со своим Господом. Смысл этого аята заключается в том, что Всевышний Аллах, субханаху ва та'аля, говорит: тот, кто надеется на встречу со мной, кто хочет попасть в рай, кто хочет увидеть меня в раю, кто хочет это, кто надеется на это, пусть совершает благие деяния, не предает мне никого сотоварища. То есть пусть готовится к встрече ко мне, единобожием, исследованием за сунной посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Как мы с этого аята взяли то, что надежда является поклонением? Аллах похвалил тех, которые что делают? Надеются. А любое дело, которое похвалил Аллах, является поклонением, которое запрещено посвящать кому-то другому во имя Аллаха. Что такое надежда? Надежда, братья, это такое чувство в сердце, которое находит каждый человек. Выражается она в ожидании чего-то хорошего. Понятно? Привкушение чего-то приятного, желание получить что-то. Вот такое чувство в твоем сердце называется надежда. Это приблизительное пояснение. Но хочу отметить, что все дела сердца, им невозможно в полной мере отдать определение. Почему? Потому что это чувство, которое находится в человеке, он знает, что это такое. А когда ученые дают определение, они просто приближают тебе смысл того, что ты находишь в своем сердце. Потому что некоторые виды поклонения, их возможно назвать, и ты сразу поймешь, что такое, как, допустим, жертвоприношение. Жертвоприношение ты сразу понимаешь, что это такое, потому что ты это возможно увидеть. Или намаз. А есть, которые невозможно увидеть, как, допустим, страх. Мы видим, что такое страх? Мы не видим, что такое страх. Мы находим его в своих душах и просто можем описать эти чувства. А описание этих чувств может по-разному выражаться в словах ученых. Поэтому приблизительно с вами говорим. Значит, надежда, братья, это такое чувство в сердце связано с ожиданием того, на что человек надеется в будущем и ради чего старается. Это является поклонением, запрещено его посвящать кому-то другому вместо Аллаха субханаху ва та'аля. Если будешь надеяться на какого-то мертвого, чтобы тот излечил твоего больного, или избавил тебя от трудностей, или завел тебя в рай, или чтобы уберег тебя от беды какой-то, от катастрофы, будешь надеяться, ожидать это от кого-то другого по имя Аллаха, то ты совершил ширк. То ты предал Аллаху сотоварища в этом великом виде поклонения и вышел из религии ислам. Вкратце говоря, надеяться на кого-то другого по имя Аллаха, получить то, что способен дать только Всевышний Аллах субханаху ва та'аля. Понятно? Что способен дать только Всевышний Аллах субханаху ва та'аля. Кто надеется на встречу со своим Господом, пусть совершает благие деяния, говорит Всевышний Аллах. Все встретят своего Господа. Как неверующие грешники, так и верующие праведники. В этом аяте имеется в виду особая встреча. Особая встреча, которая означает довольство Аллаха, великое наслаждение блаженства и способность и возможность увидеть его в раю субханаху ва та'аля. Потом привел доказательство на следующий вид поклонения, который называется у нас таваккуль, упование. На упование указывает высказывание Всевышнего. «Ва аля Аллахи фатаваккалу ин кунтум му'минин». На Аллаха уповайте, если вы являетесь верующими. 23 аят суры Аль-Маида. Говорит, Всевышний также сказал: «Ва ман ятаваккал аля Аллахи фахуа хасбух». А кто уповает на Аллаха, для того он достаточен. 3 аят суры Талак. Как мы узнали, что упование является поклонением? Это условие веры и приказ от Всевышнего Аллаха уповать на Него. Отсюда мы сразу берем с вами автоматически, что это является поклонением. Аллах любит, Аллах доволен этим действием. А именно, чтобы люди уповали на Него. И только на Него и больше ни на кого другого. Что такое упование? Это когда ты полностью полагаешься на Всевышнего Аллаха субханаху ва та'аля. Полностью полагаешься на Него с чувством доверия, уверенности, но и не забываешь предпринимать какие-то причины в том деле, в котором ты уповаешь на Всевышнего Аллаха субханаху ва та'аля. Полностью предоставляешь дело кому?
Всевышнему Аллаху Субханаху ва Тааля, полагаешься на Него и доверяешь Ему. И потом, когда сделаешь какую-то причину, ты должен знать, что эта причина сама по себе не помогает, и ее одной недостаточно, чтобы получить желаемое. Почему? Потому что Всевышний Аллах должен разрешить после того, как ты сделаешь эту причину. Быть этому или не быть. Поэтому, когда ты сделаешь какое-то дело, твое сердце не должно быть связано с этой причиной. Почему? Потому что по-настоящему эта причина зависит от дозволения и разрешения Всевышнего Аллаха, и Он Создатель, и Он решает, принесет пользу эта причина или не принесет пользу. Потому что осуществление того, что ты хочешь, для этого недостаточно всего лишь делать причину. Иногда твоя причина может быть непригодна в данной ситуации. Или в данной ситуации может быть какое-то противодействие этой причины. Допустим, человек пьет лекарство, чтобы излечиться от какой-то болезни. Пьет лекарство почему? Потому что думает, что это причина излечения от этой болезни. Однако эта одна причина недостаточна. Пока она не будет пригодна в данной ситуации, а именно от этой болезни. Допустим, это лекарство может не подойти к твоему организму. Или в твоем организме может быть что будет противодействовать этому лекарству. Но если выпить лекарство и сделать все причины, не обязательно то, что излечение явится к тебе, и ты получишь то, что хочешь. Однако необходимо, чтобы Всевышний Аллах Субханаху ва Тааля разрешил этому лекарству дать результат и осуществить то, к чему ты стремился после совершения этой причины. Поэтому таваккуль, упование на Аллаха, по-настоящему проявляется тогда, когда человек делает причины, делает какие-то действия, чтобы получить желаемое, но сердцем полностью полагается на кого? На Аллаха, того, который создал эту причину. Значит, вкратце можно с вами сказать, что верующий мусульманин не должен оставлять причины, не должен бездействовать сидеть. Хочет что-то получить и не делать причины. Это не является дозволенным и вообще никакого отношения к религии Аллаха не имеет. Но в этот же момент тоже не является дозволенным, чтобы твое сердце было обращено полностью к этой причине, связано с ней. Поэтому некоторые праведные ученые, которые жили до нас, и те, которые пришли после них, говорили, тот, который оставил причины, безумец, сумасшедший. А тот, который уповает и полагается на них, многобожник. А тот, который полагается, доверяет и успокаивается, когда совершает причину, является многобожником. Поэтому увидишь некоторых людей, оставляют решение своих дел, полагаясь на умерших людей, ходя на могилы. Всем сердцем обращается к ним, чтобы они излечили их больных, наделили их каким-то уделом, пропитанием и так далее. И когда уповает на них, их сердце находит успокоение в этом. Это является большим многобожием. Ширк акбар. Большим многобожием, которое выводит человека из ислама. Тоже является многобожием, но меньшей степенью вышеупомянутого. Это когда человек всем сердцем полагается и обращается за помощью к профессиональному доктору, чтобы излечиться. Или надеется на удачную дорогу, дав руль хорошему водителю. Или полагается на свое отличное повторение, чтобы пройти экзамен. А если будет убежден, что это просто причина, но все это зависит от Аллаха, если он пожелает, то позволит этой причине осуществиться, а если пожелает, то нет, то это не является уже ширком. То это не является уже ширком. Еще также хочу обратить внимание на разницу между упованием и поручением. Между ними есть разница. Между упованием и поручением предоставление каких-то полномочий другому. Допустим, ты отдаешь свою машину кому-то и говоришь, я поручаю тебе эту машину, чтобы ты продал ее. Я поручаю тебе эту машину, чтобы ты продал ее. Это называется не таваккуль, не называется упованием, это называется как? Называется вакаля, поручение. Является поручением и не является ширком. Поэтому ты должен говорить, я поручаю тебе. И не должен говорить, все, брат, я уповаю на тебя. Почему? Потому что упование является делом сердца, которое полностью положилось на кого-то. А это должно быть только посвящено кому? Только Аллаху Субханаху ва Тааля. Не должен говорить, брат, я уповаю на тебя, все, ты продашь машину. И ты говоришь, я тебя поручаю. А уповаешь ты на кого? Уповаешь на Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля, точно так же, как запрещено тебе говорить, я уповаю на Аллаха, а затем на тебя. Ты так не должен говорить, потому что упование только одному Аллаху. Нет такого упования дозволенное, упование запретное. Понятно, да? Нет такого упования, может быть ширком, упование может быть не ширком. Не может быть такого, потому что упование либо таухид, единобожие, упование либо ширк, многобожие. Упование – это дело сердца, которое полностью ощущает спокойствие и полагается
с доверчивостью, уверенностью Всевышнему Аллаху, и только один Аллах заслуживает, больше никто иной. Поэтому запрещено говорить: о Аллах, я уповаю на тебя, а потом на такого-то. Или я уповаю на Аллаха, а потом на тебя. Это запрещено. Далее автор приводит доказательства на что? На сильное стремление и желание, трепет и смирение. На рахба и хушу в поклонении. Указывает 90-й аят суры Аль-Анбия, где Всевышний Аллах говорит: «Иннахум кану юсари'уна фил хайрати ва яд'унана рагаба ва рахаба ва кану лана хаши'ин». Воистину они, то есть пророки, спешили творить добро, взывали к нам с сильным желанием и трепетом, и были смиренны перед нами. Потом сразу возьмем следующий вид поклонения, говорит: и на боязнь, хашья, указывает слова Всевышнего: не бойтесь же их, а бойтесь меня. Фаля тахшаухум вахшауни. Не бойтесь же их, а бойтесь меня. Эти тоже 3 вида поклонения должны быть посвящены одному Аллаху субханаху ва та'аля. Почему мы называем их поклонением? Потому что Аллах похвалил этим качеством кого? Своих пророков. А все то, что Аллах похвалил, значит, Он это любит, и Он этим доволен. Субханаху ва та'аля. Что такое рахба? Сильное стремление и желание. Похоже она на надежду, когда человек надеется на что-то. Но имеет смысл стремление, устремленности. Потому что иногда бывает, человек надеется, но не устремляется. Так, как это делает человек, обладающий вот этим качеством рахба, когда устремляется. И очень сильно хочет получить то, что просит. И сердце его связано только с тем, у кого он просит. Что такое рахба? Мы сказали трепет на русском языке. Заметили? Мы с вами упомянули страх, здесь встречается трепет, а потом упомянулся боязнь. На русском языке все указывает на одно, но между ними есть разница. Все это поклонение, их объединяет одно. Эти 3 понятия, страх, трепет, боязнь, их объединяет одно, а это чувство того, что тебе сейчас навредят. Есть опасность какая-то, тревога. Это чувство, которое ты испытываешь, называется страхом. Но этот страх еще может быть боязнью и может быть трепетом. Когда будет боязнью, когда будет хошья, когда страх будет сопровождаться сознанием о силе того, кого ты боишься. Поэтому некоторые говорят, страх – это когда ты опасаешься какого-то дела, а боязнь, хошья – это тогда, когда ты опасаешься того, который сделает с тобой это дело. Понятно? То есть хошья, боязнь сопровождается сознанием о силе того, кого ты боишься. А трепет на арабском рахба указывает на длительный, продолжительный страх. Значит, разница между трепетом и страхом – это разница, связанная со временем. Насколько этот страх твой продлится? Насколько долго он будет длиться? Если будет длиться долго, не прекращаться, постоянно сопровождать тебя, называется это как? Рахба. Поэтому монаха назвали рахиб, араба. Монаха назвали как? Рахиб, потому что он долго сидит у себя в молельне. Потому что он долго сидит у себя в месте, где молится. Не выходит оттуда. То есть длительное время. Назвали его рахиб. Понятно? Верблюда с длинной шеей назвали рахаб. Слово рахаба указывает на длительность, продолжительность. Значит, рахаба – это длительный, продолжительный страх. Если боишься и ожидаешь вред, и опасаешься, что тебе навредят, называется это как? Хоф, страх. Если это сопровождается ознанием того, кого ты боишься, и ты примерно уже рассчитываешь, какие будут последствия, называется это как? Хашья. Поэтому невежественный он не может быть. Хашья не может обладать невежественный человек, который не знает. Допустим, некоторые говорят, я боюсь Аллаха, страшусь Аллаха. Но он джахиль, не знает об Аллахе ничего. Его невозможно назвать то, что он боится его, что у него есть хашья. Поэтому Аллах в Коране сказал, «Иннама яхша Аллаха мин ибадихи аль-уляма». Воистину, боятся Аллаха по-настоящему из его рабов кто? Знающие, у кого есть аль-илм, знания. Они по-настоящему боятся Аллаха. А если это твой страх будет постоянно с тобой не покидать тебя, длительность его будет продолжительна, постоянно будет страх с тобой не покидать тебя, то это уже рахба называется. То есть между ними разница во времени и разница в качестве. Потому что не всегда человек боится Аллаха постоянно. А если постоянно боится, постоянно помнит об Аллахе, и этот страх не покидает его, называется это рахба. Великий вид поклонения. Понятно? Трепещет от страха постоянно. Усовершенственный страх. Еще одно из свойств рахба. Еще одна разница между трепетом и боязнью. Человек, если боится Всевышнего Аллаха, и при этом заботится о самом себе, делая все необходимое, чтобы предотвратить надвигаемую на него опасность, называется рахба. То есть рахба – это страх заботы о себе.
Поэтому рохба близко со словом гараб, которое означает убегать. И не забывайте, братья, то, что страх перед Аллахом Субханаху ва Тааля, страх особый, непростой, сопровождается возвеличиванием и любовью ко Всевышнему Аллаху Субханаху ва Тааля. Поэтому сказали, все то, что боятся, убегает от Него, кроме Аллаха. Аллаха боятся, но бегут к Нему. Мы Аллаха сильно боимся, страшимся, верующие боятся наказания Его, но бегут к Нему. Бегут к Нему. Почему? Потому что от надвигаемой на них опасности в могиле и на судном дне, и в этой жизни никто не сможет оградить и спасти, кроме как самого Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля. Поэтому человек боится и заботится о своей жизни, будущее. Этот человек называется, который сделал рахба, который поклоняется Аллаху этим поклонением, которое называется как? Рахба. Сильный страх, трепет, заботится о своем поклонении. Значит, страх, боязнь, трепет должны быть посвящены только одному великому Аллаху Субханаху ва Тааля, больше никому. И еще сказал смирение. В аяте сказано: воистину они спешили творить добро, взывали к нам сильным желанием и трепетом и были смиренны. Хушур – это смирение, когда человек смиряется, то есть покорно унижается перед Всевышним Аллахом Субханаху ва Тааля, опустив свою голову. То есть это такое проявление униженности перед Ним, которое отражается сильно на его сердце и на его органах тела. На его органах тела. Поэтому по человеку можно сказать то, что он смирен. Когда опустит голову перед Аллахом Субханаху ва Тааля, не шевелится и со страхом и сильным желанием взывает кому? Ко Всевышнему Аллаху Субханаху ва Тааля. Но, субханаллах, эти великие виды поклонения, к сожалению, многие люди посвящают эти виды поклонения Аллаху Субханаху ва Тааля. Увидишь некоторых людей, у него сильное стремление и желание, тяга к могилам. Идет на кладбище и сильно что-то надеется получить у них. Или некоторых увидишь, очень сильно боятся умерших людей. Или очень сильно боятся джиннов. И этот их страх, не простой страх, а продолжительный, долгий. Свидетельством этому служат его дела. Его дела могут доказать нам то, что он сейчас посвятил этот вид поклонения рахба, кому? Не Аллаху Субханаху ва Тааля, потому что он заботится о себе, когда поклоняется умершим и идет на могилу. Часто вспоминает их. Страх перед ними не покидает его сердце. Страх перед ними не покидает его сердце, поэтому постоянно помнит о них, постоянно думает о них, боится сделать что-то такое, что вызовет их гнев. Постоянно, допустим, некоторые взяли для себя обязательство, допустим, каждый день как-то угождать мертвым. Это уже рахба, потому что это твой страх не один раз проявился на могиле, а он постоянно с тобой, и еще дела доказали, что ты боишься за себя, когда делаешь какие-то амалы, чтобы предотвратить их вред. Предполагаемый, конечно же, вред в кавычках. На самом деле они этим не владеют для тебя. И некоторых из них увидишь смиренные, у них хушур, стоят возле могилы, стоят на кладбище, опустили свои головы, опустили свои руки и не двигаются, обращаются к этому, который лежит в могиле, надеясь получить то, что он хочет. Стоит смиренно, опустив голову. Так мусульманин когда себя должен вести? Так мусульманин должен себя вести во время намаза, когда обратится в сторону Киблы, в сторону Каабы, в сторону Мекки. Когда все части тела не двигаются его, а успокоились, стоя на намазе, он смиренен своим сердцем, своими органами тела. Его сердце покорно Аллаху, унижено перед Ним, ощущает утешение, радость и спокойствие в беседе со Всевышним Аллахом. В этой молитве по-настоящему является этот человек верующим, смиренным перед Ним. Но если будет себя вести так не в мечети перед Аллахом, а где-нибудь на кладбище возле могилы, возле какого-то мавзолея, это означало то, что он посвятил этот вид поклонения кому? Не Аллаху Субханаху ва Тааля. Поэтому, валь-иязу билля, некоторых многобожников увидишь, которые стоят возле своих идолов, пусть это будет мавзолей, пусть это будет камень, пусть это будет деревья, пусть это будет могила, стоят возле них смиренно, опустив головы, не шевелятся, даже, субханаллах, глаза их не моргают, взгляды их по сторонам не смотрят, их сердца переполнены страхом, сильным желанием, стремлением, надеждой получить то, что якобы дадут им эти умершие люди в могилах. Потому что они думают, что эти, которые лежат мертвые, смогут принести им пользу или предотвратить какой-то вред, спасти их от какой-то беды или в трудную ситуацию, оказать какую-то помощь. Все это заблуждение, валь-ияду билля. До такой степени могут, или видим с вами, делают это.
Даже некоторые из них могут проявлять такую смиренность на кладбище, на могиле или возле мавзолея, которую не увидишь в мечети. Приходит в мечеть, глаза его по сторонам бегают, во время намаза шевелится. Но когда придет на могилу, на мавзолей, то увидишь его, субханаллах, смирен, как никогда. Это далиль или доказательство на то, что шайтан разукрасил людям многобожие. Что шайтан разукрасил людям многобожие. Воистину, дорогие мои братья, сильное стремление, желание, трепет и смирение – это великие виды поклонения, которые следует посвящать только одному Аллаху Субханаху ва Та'аля, не предавая ему сотоварищей. Ты, когда стоишь в мечети, смирен перед ним во время намаза, говоришь Аллаху Акбар, все, твоя голова опустилась и смотрит на место твоего суджуда, куда ты делаешь земной поклон, и ты смиренен перед Всевышним Аллахом Субханаху ва Та'аля, твои руки, твое тело не двигается, а глаза смотрят смиренно на место твоего суджуда. Сердце твое поднялось к Аллаху Субханаху ва Та'аля. Что ты делаешь? Ты читаешь суру Аль-Фатиха. Говоришь Альхамдулиллахи Раббил Аламин. Хвала Аллаху Господу миров. Твое сердце переполняется любовью ко Всевышнему Аллаху Субханаху ва Та'аля. Потому что ты восхваляешь того, кого любишь. Он восхваляем в своих именах и качествах, в своих атрибутах, во всех своих делах. Он восхваляем. Совершенный, потому что Аллах Субханаху ва Та'аля. И всегда его нужно хвалить за все. За то, что он обладает такими совершенными качествами, и за то, что он вот так вот распоряжается в этом бытие. Прекрасно, красиво. В его делах не найдешь никакого недостатка или какого-то изъяна. Все совершенно правильно он делает, Субханаху ва Та'аля, и твое сердце переполняется любовью к нему, потому что ты восхвалил самого совершенного и самого первого Творца, Господа миров. Потом говоришь Ар-Рахмани Ар-Рахим, милостивому, милосердному. В твоем сердце появляется что сейчас? Что появляется в твоем сердце, когда ты читаешь этот аят, 2 сура Аль-Фатиха? Появляется надежда на милосердие и милость Аллаха Субханаху ва Та'аля. А надежда, братья, является первой искрой сильного стремления и желания. Потому что сильное стремление и желание, рахба, появляется после надежды твоей. Надежда – это первая искра твоего сильного стремления. Потому что ты сначала надеешься, а потом устремляешься тому, на кого надеешься или чего надеешься. Появляется у тебя в сердце раджа, надежда, и появляется у тебя в сердце рахба, сильное стремление и желание получить то, что есть у Аллаха. А потом, когда читаешь «Малики яумиддин», владыки дня судного, в сердце, плюс к твоей надежде, твоему стремлению и сильному желанию, плюс к этому всему у тебя рождается что? Трепет, страх и боязнь, потому что судный день впереди, и владыка по-настоящему, властелин, который распорядится и будет выносить приговор каждому, только один Аллах. Когда ты это осознаешь, этот смысл, когда читаешь «Малики яумиддин», в сердце появляется у тебя великий страх, порождается рождается у тебя рохба, сильный трепет, который побуждает тебя заботиться о своей будущей жизни, приготовиться к этому великому дню встречи со Всевышним Аллахом Субханаху ва Та'аля. А когда читаешь «Ияка на'буду ва ияка наста'ин», тебе мы одному поклоняемся, и у тебя одного мы и спрашиваем помощи, после этого твое сердце смиренно сжимается, смиренно покоряется, а органы твоего тела перестают двигаться и шевелятся только так, как хочет Всевышний Аллах. А потом, когда пойдет на руку, говорит Аллаху Акбар, идет на руку, поясной поклон. А потом, когда говорит Аллаху Акбар, идет на суджуд, падает ниц перед Всевышним Аллахом и начинает просить у него и спрашивать свои желания, свои мечты, свои просьбы, сердце его в этот момент, во время суджуда, во время рукуа, переполняется рахбой и хушу'ан, то есть переполняется сильной надеждой, стремлением к нему, желанием получить его рай, его награду, его помощь, а также страхом, трепетом, боязнью и смирением перед ним переполняется в этот момент. Это эпизод молитвы кого? Единобожника в мечети. Но, к сожалению, это все можно увидеть на кладбище возле мавзолеев у многобожников. Валь-ияду билляхи та'аля. Поэтому предостерегаем мусульман от того, чтобы они ходили на мавзолеи или ходили на кладбище и посвящали эти великие виды поклонения кому? Не Аллаху Субханаху ва Та'аля. Потом говорит автор на раскаяние, на арабском аль-инаба, указывает высказывание Всевышнего «Ва анибу иля раббикум ва аслиму лях». 54 аят суры Аз-Зумар. С раскаянием обратитесь к вашему Господу и покоритесь Ему. Раскаяние аль-инаба – это когда человек раскаивается перед Всевышним Аллахом Субханаху ва Та'аля. Не только за те грехи, которые когда-то сделал, принял решение больше не возвращаться к ним,
сожалея о содеянном. Раскаяние не только это означает, потому что перечисленное можно назвать покаянием, тауба. Но раскаяние – это когда человек возвращается к Аллаху Субханаху ва Тааля от того плохого, что он сделал, переходя к регулярному совершению того, что надо делать. Потому что слово «аль-инаба» раскаяние означает регулярное возвращение к чему-то, постоянное возвращение к чему-то. То есть человек должен с раскаянием обратиться к Господу, то есть постоянно его сердце должно быть с Аллахом Субханаху ва Тааля. Раскаиваться за грехи, которые сделал, и стремиться делать постоянно то, что он хочет от него, то, что он любит и что требует от своего раба. Раскаиваться, возвращаться к нему постоянно, и сердце должно быть у него с Аллахом Субханаху ва Тааля. Но, к большому сожалению, многие люди посвятили этот великий вид поклонения Аллаху Субханаху ва Тааля, когда регулярно, постоянно начали приходить на кладбища и могилы к своим божествам, которые не время от времени, а постоянно думают. Ихние сердца постоянно с душами умерших людей. Некоторых из них они называют аулия, праведниками. Может быть и праведник, но это же не означает, что человек праведник, ты должен поклоняться ему. Если человек праведный, ты должен уважать его, а не поклоняться ему. Его сердце юнибу, то есть спешит, стремительно, с устремленностью возвращается к этому покойному. Приходит к нему регулярно на могилу и стоит возле этой могилы, и в его сердце присутствует аль-инаба, нечто, что означает какое-то оправдание перед этим лежащим в могиле, как будто он оправдывается перед ним, извиняется за какое-то действие, которое он сделал. Может быть, вовремя не принес жертвы ему, или, может, вовремя не организовал какое-то, допустим, собрание во имя этого умершего, чтобы вспомнить него или приблизиться к Аллаху через него. Может быть, что-то нарушил, какой-то обет, который дал этому мертвому человеку. Приходит на могилу и как-то раскаивается перед ним, то есть как-то оправдывается перед этим лежащим. Его сердце юнибу, то есть поспешно, постоянно, регулярно посещает могилу. Это и есть алинаба, посвященное не Аллаху Субханаху. Здесь Аллах говорит, с раскаянием обратитесь к вашему Господу. То есть пусть ваше сердце постоянно возвращается к Аллаху, постоянно устремляется к Нему, делая добро, делая поклонение, и покоритесь Ему. Потом говорит, на мольбу о помощи указывает высказывание Всевышнего: тебе одному мы поклоняемся, и у тебя одного просим помощи. Ияка на'буду ва ияка наста'ин. Сура Аль-Фатиха. В хадисе говорится, если просишь о помощи, то проси ее у Аллаха. Называется это на арабском истиана. Потом говорит, на прибегание за защитой, истиада, указывает высказывание Всевышнего. Сура Ан-Нас. Куль а'удhu би раббин нас. Скажи, я прибегаю к защите Господа людей. А на прошение спасения на арабском истигафа указывает высказывание Всевышнего «Идh тастагифуна раббакум фастаджаба лакум». Вот вы попросили своего Господа о спасении, и Он ответил вам. Эти три вида поклонения, молить Аллаха о помощи, молить Его о защите, просить у Него спасения, молить Его о спасении, всех их объединяет, что это дуа, мольба к Аллаху. Все эти три вида поклонения, их объединяет одно. Это просить у Аллаха, взывать к Нему, делать дуа. Но чем отличается? Отличается тем, что если ты просишь у Аллаха помощи в каком-то деле, вне зависимости от твоего положения, бедственное оно или живешь ты в благоденствии, ты просишь у Него, чтобы Он помог тебе во всех твоих делах, мирских, религиозных, называется это истиана, мольба о помощи. Потому что ты должен просить у Аллаха помощи всегда и во всех своих делах. А если к тебе приближается какая-то опасность, и ты просишь у Аллаха, чтобы Он оградил и уберег тебя, то это называется истиаза, прибегание за защитой. То есть искание убежища у кого? У Аллаха от этого зла, которое надвигается, чтобы не постигло тебя. А если это зло постигло тебя уже, и ты просишь Аллаха, чтобы Он избавил тебя от этого зла, то это называется истигафа, прошение спасения. Понятно? То есть зло, оно либо надвигается, еще не пришло, либо пришло уже. Просить у Аллаха защиту и убежище от зла, чтобы не постигло тебя, называется истиада. А если уже постигло, и ты просишь Аллаха, чтобы Он спас тебя и избавил тебя от этого зла, называется это истигафа, прошение спасения. Поэтому Аллах говорит, вот вы просили своего Господа о спасении, то есть в день битвы при Бадре, когда оно настигло вас, и Он ответил вам. Скажи, я прибегаю к защите Господа людей, то есть от всего вреда, которое может постичь, но еще не постигло меня.
все эти виды поклонения должны быть обращены к одному Аллаху Субханаху ва Тааля. Помощь в своих делах ищи только у Аллаха. Не ходи на могилу и не говори: о такой-то, помоги мне в моих делах, о такой-то, помоги мне сдать экзамен, о такой-то, помоги мне соблюдать намазы, о такой-то, помоги мне продержаться во время поста, о такой-то, помоги мне в моей работе и так далее. Помощь ищи искать только у одного Аллаха Субханаху ва Тааля. Не должен приходить на могилу и искать убежище и защиты у того, который там лежит, и говорить: о такой-то, пусть кризис не коснется меня. О такой-то, сделай так, чтобы бедность обошла меня стороной. О такой-то, сделай так, чтобы я не заболел и так далее. На это способен только Всевышний Аллах Субханаху ва Тааля. А беда, которая постигла тебя, уже не должен взывать к мертвым или кому-то еще другому помимо Аллаха, чтобы они спасли тебя от беды. Понятное дело, если возле тебя стоит человек живой, слышит тебя и может тебе помочь, нету проблемы просить у него, чтобы он спас тебя. Допустим, ты тонешь, и на берегу стоит человек, хорошо плавает, и слышит тебя, и смотрит на тебя. Такой-то, помоги мне, я тону. Это ширк или не ширк? Это не ширк, потому что ты взываешь, просишь о помощи, просишь спасения у кого? У живого, присутствующего, который слышит тебя и который способен помочь тебе. Это если он может помочь тебе, он располагает такими возможностями. А если беда, от нее может спасти только один Аллах, Субханаху ва Тааля, только один Аллах, то здесь уже взывать за помощью, чтобы он спас тебя, только к одному Аллаху надо, больше никому. Поэтому надо приучать к себе к единобожию часто. Просить помощи у Аллаха Субханаху ва Тааля, искать защиту и убежище только у Него. А если уж постигла беда, то искать спасение только у Него одного. Субханаху ва Тааля. Даже раньше мушрики, многобожники, когда выходили в море, и Всевышний Аллах Субханаху ва Тааля насылал на них волны, они что делали, когда боялись, что утонут? Взывали к своим богам, к своим божествам, к этим статуэткам, идолам, деревьям, камням взывали? Нет, прибегают только к одному Аллаху, потому что знали, что сейчас здесь, в море, им только один Аллах способен помочь. Аллах отвечает, помогает им, они благополучием прибывают к берегу, выходят и опять начинают поддавать Аллаху сотоварищей и взывать к этим божествам. Как несправедливы эти люди. Это раньше многобожники говорили. Но сегодня некоторые, кто называет себя мусульманами, но совершает великий ширк, даже и в горе взывает к своим устазам, как они их называют, или к своим аулия, как они их называют, к своим учителям, взывают к ним, даже в горе, субханаллах, забывают об Аллахе даже в горе. Валь-ияду билляхи та'аля. Поэтому Всевышний Аллах, Он единственный, который только может помочь, субханаху ва та'аля. Потом говорит, на жертвоприношение указывает высказывание Всевышнего: «Скажи, воистину мой намаз и мое жертвоприношение, моя жизнь и моя смерть посвящены Аллаху, Господу миров, у которого нет сотоварища». 162-163 суры, аяты суры Аль-Ан'ам. А посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: Аллах проклял того, кто принес жертву не Аллаху. Жертвоприношение – это когда ты режешь животного кому-то с целью приблизиться к нему. Вот такое жертвоприношение нельзя делать никому, кроме Аллаха субханаху ва тааля. С целью приблизиться и возвеличивая кого-то. Приносить жертву нельзя никому, кроме Аллаха. А если сделаешь это, то ты совершил многобожие и вышел из религии ислам. Потому что в этом аяте говорится, что «Скажи, воистину мой намаз и мое жертвоприношение, моя жизнь и смерть посвящены Аллаху, только Ему одному. Я приношу жертву, чтобы приблизиться к Нему и чтобы возвеличивать Его, субханаху ва тааля, Господу миров, у которого нет сотоварища». А если пойдешь на могилу, принесешь жертву тому, который лежит там в могиле, с целью угодить Ему, или приблизиться к Нему, или чтобы он обратился к Аллаху, чтобы Аллах простил тебя, или чтобы возвеличить этого, почтить Его, ты сделал многобожие, ты сделал ширк, ты посвятил этот вид поклонения кому? Не Аллаху, субханаху ва тааля. Другое дело, есть виды жертвоприношений, которые не относятся к поклонению. Допустим, приехал гость, чтобы встретить его, ты зарезал барана, или занимаешься мясом, торгуешь мясом, зарезал скот, чтобы торговать мясом, или зарезал, чтобы просто покушать. Это все не относится к поклонению. Это все не относится к поклонению, которое, если будет посвящено не Аллаху, будет ширком. То есть это является естественным жертвоприношением, которое не связано с приближением и возвеличиванием. Понятно, да? А связано с какими-то целями. Может быть поклонением в том плане, что это похвально шариатом, чтобы, допустим, угостить кого? Человека, или оказать щедрость гостю или соседям. Будь поклонением, Аллах это любит, примет от тебя. Или может быть дозволенным, как, допустим, зарезать животное, допустим, чтобы покушать просто или торговать этим. Значит, жертвоприношение нельзя делать никому, кроме как Аллаху субханаху ва тааля. Потом говорит, на обет, то есть назар, указывает высказывание Всевышнего: «Юфуна бин назри, ва яхафуна яуман кана шарруху мустатира». Они исполняют обеты и боятся дня, зло которого разлетаются. Они исполняют обеты. Аллах похвалил некоторых своих рабов тем, что они исполняют свои обеты. Сначала, что такое обет?
Обет – это своего рода обязательство, которое ты взял на себя. Но изначально ты не был обязан сделать это. Своего рода как будто клятва или обещание сделать что-то, но это для тебя не было в основе обязательно. Но ты сам себя обязал. И говоришь, даю Аллаху обет поститься, допустим, в понедельник. Следующий понедельник, который грядущий понедельник, даю Аллаху обет поститься. Это дело Аллах любит или не любит? Любит. Какой обет? Вот такой, который сейчас я сказал. Обет не связанный с чем-то. Называется абсолютный обет, который ты не обуславливаешь ничем. Говоришь, я даю Аллаху обет поститься вот в этот понедельник. Аллах это любит. Любит то, что ты дал такой обет. И любит, и хочет увидеть тебя исполняющим этот обет. И поэтому похвалил своих рабов. Сказал, что они исполняют обеты. Почему? Потому что боятся дня, зло которого разлетается. Понятно? Но есть еще один вид обета, когда раб обуславливает поклонение Аллаху, субханаху ва тааля, чем-то. Берет на себя обязательство и связывает его с каким-то условием. Говорит, если Аллах излечит моего сына, я раздам садаку в таком-то размере. Я раздам милостыню в таком-то размере. Этот вид обета запрещен в исламе. Почему? Потому что ты показываешь Аллаху себя скупым человеком. Ты будешь давать милостыню только тогда, когда Аллах излечит твоего сына, когда Аллах окажет тебе добро, тогда скупой ты человек, очень плохой. Этот вид обета не дозволен, запрещен в шариате. Его запретил посланник Аллаха, сказал, ля тандуру. Не приносите такой вид обета, говорит посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Но допустим, что человек принес все-таки его. Допустим, что человек ослушался пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и принес такой обет. Скажем, ему изначально ты не был прав, когда принес его, но исполнить теперь его ваджиб тебе. И когда будешь исполнять его, Аллах будет любить это твое действие. Почему? Потому что Аллах похвалил исполняющих обеты. То есть общие обеты все. Абсолютные и обусловленные. Аллах любит, субханаху ва тааля, когда человек исполняет обеты. Несмотря на то, какой он обет дал. И сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, тот, который дал обет Аллаху подчиняться ему, пусть исполнит свой обет. Это мы сейчас говорим с вами про обет как известный вид поклонения. Но есть у нас вообще общий такой обет, который дал каждый человек. А это выполнять обязанности все перед Аллахом, которые он обязал в религии, и сторониться запреты, которые он запретил. Это обет все человечество дало уже Аллаху субханаху ва тааля. С тех пор, как родились. И нельзя его нарушать и исполнить его обязательно. Отсюда становится ясно ошибка некоторых людей. Когда им говоришь, сколько будешь ты ходить не поклоняться Аллаху? Сколько будешь ходить намаз не читая? Когда придешь в мечеть? Когда будешь давать садаку? Когда будешь поститься ураза? Когда будешь хадж делать? Когда будешь поклоняться Аллаху субханаху ва тааля? Он говорит, потом. Некоторые из них говорят, что он будет поклоняться Аллаху, когда выйдет на пенсию. Некоторые из них говорят, то, что я боюсь начинать поклоняться Аллаху. Потому что если я начну, потом все, надо мне до конца идти. Я лучше вот так вот останусь в стороне. Машаллах. Ты уже, обет на твоей шее висит уже давно. Ты читай, не читай, ты будешь брошен уже за это у Аллаха, субханаху ва тааля, в своей могиле. А? Ислам это не какое-то хобби, куда записываются. Это не хобби, куда записываются. Будешь мусульманином? Записываю. Не будешь? Пожалуйста. Нет, я пока воздержусь. Я пока не буду поклоняться Аллаху субханаху ва тааля. Боюсь, сейчас начну, потом нарушу этот свой договор с Аллахом и обратно испорчусь. Порся, не порся. Нарушай, не нарушай. Ты уже давно этот обет взял на себя. И ты обязан его исполнить. А если не сделаешь этого, попадешь в огонь, в адское пламя. Насаллаху алейхи вассалям. Но это я так. Сейчас мы говорим про конкретный вид обета. А именно, еще раз говорим, обязательство, которое берет на себя человек, который изначально не был обязан сделать это. Понятно, да? То есть ты не должен говорить, даю Аллаху обет совершать 5-кратный намаз. Ты обязан совершать 5-кратный намаз. Даешь обет или не даешь? И будешь спрошен за несовершение намаза. Но то, что в основе не обязано, допустим, ночной намаз дополнительный. Даю Аллаху обет совершить сегодня ночью 11 ракатов. Это называется как? Обет, который нужно исполнять. Хочу отметить с вами здесь, дорогие мои братья, что некоторые люди посвятили этот вид поклонения Аллаху субханаху ва тааля. Обет состоит у нас из 2 частей, конечно же. Давание обета и исполнение обета. И здесь люди делают ширк. Валь-ияду билляхи тааля. Посвятили его не Аллаху. Некоторые приходят на могилу и говорят, я даю обет поститься 1 день. Или приходят на мавзолей Ахмад Ясауи и говорят, даю обет тебе, что сегодня раздам милостыню в таком-то размере. Или на могилу пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Или дает обет Исе, или Мусе, или кому-нибудь другому, какой бы он праведный ни был. Это поклонение. Нельзя давать обет никому другому, кроме как Аллаху субханаху ва тааля. А если кто сделает, тот совершил великий, большой ширк, который вывел человека из ислама. Еще бывает такое.
человек приходит на могилу и говорит: если Аллах исцелит моего больного, то я даю обет Ахмад Ясауи поститься 3 дня. А еще есть такое: если Ахмад Ясауи исцелит моего больного, я даю ему обет поститься 3 дня. Единобожник что говорит? Единобожник говорит: если Аллах исцелит моего больного, то я обязуюсь перед Ним Всевышним соблюдать 3 дня поста. Здесь человек связал свой обет с 2 видами единобожия: рубубия и улюхия. Мы знаем то, что Аллах Господь, Создатель, и Он тот, кому нужно поклоняться. Даровать исцеление больному относится к делам кого? Творца, Создателя, Господа миров, который управляет в этом мире. То есть относится к рубубии Аллаха Субханаху ва Та'аля. А 3 дня поста относится к какому виду единобожия? К улюхии, к поклонению. Почему? Потому что ты будешь поститься униженным перед Всевышним Аллахом, страшась Его и надеясь на Его милость. То есть улюхия, поклонение Аллаху, обожествление кого? Всевышнего Аллаха Субханаху ва Та'аля. То есть в таком виде обете или в такой фразе содержится признание 2 вида единобожия: господства и божественности, обожествления. Если человек скажет: если Аллах исцелит моего больного, то я даю обет Ахмад Ясауи поститься 3 дня. Где он сделал ширк? В господстве или в обожествлении? Если Аллах исцелит. Где он сделал ширк сейчас? В рубубии или в улюхии? В господстве или в обожествлении? В обожествлении. Почему? Потому что он сказал: если Аллах исцелит. Признал, что Аллах единственный, кто дарует исцеление. Признал господство Аллаха в этом мире. Но нарушил 2 обожествление Аллаха. А именно посвящение поклонения только Ему одному. Сказал: даю обет. Кому? Ахмад Ясауи даю обет поститься 3 дня. Этот человек вышел из ислама, несмотря на то, что он признает первое. Почему? Потому что Всевышний Аллах Субханаху ва Та'аля, точно так же, как мы с вами говорили, что Он Господь, точно так же единого Его мы должны обожествлять и поклоняться только Ему одному. Понятно? И посвящать все виды поклонения только Ему одному. Понятно это или непонятно? А если скажет: если Ахмад Ясауи исцелит моего больного, то я даю ему обет, я обязуюсь перед Ним соблюдать 3 дня поста. Здесь многобожие. Где он сделал? В 2. И в рубубии, и в улюхии. В господстве, и в обожествлении. Как бы то ни было, в первом и во втором случае человек будет многобожником. Сделал ширк. А единобожник, мы говорили с вами, признает господство только Аллаха и посвящает свои обеты кому? Только одному Аллаху Субханаху ва Та'аля.